Добрый день, дорогие друзья! Я желаю вам здоровья и счастья. И сегодня я расскажу, как ставить горчичники, чтобы избавиться от головной боли, гипертонии или кашля. Открываем пачку горчичников. Тут маленькие пакетики, отрезаем парочку. И тут одна сторона гладенькая, вторая шероховатая. В сильно теплую воду опускаем шероховатой стороной, так лишь бы промокла. На несколько секунд. И при кашле это ставится на грудь, 2 горчичничка, а при головной боли и гипертонии на затылок. Ну, в моем случае это затылок вот сюда. То есть мы улучшаем кровообращение в голове с помощью этого, согревая вот эту затылочную область. Обычно при гипертонии и головной боли от гипертонии, которая возникает, массируют эту область, но можно поставить туда горчичники. Плюс отрезаем еще 2 горчичника. Они уже начали печь, вот я только поставила. Эти разрезаем напополам по одному. Также смачиваем и ставим их на икры. Шероховатой частью, гладкую наружу. Они в принципе хорошо держатся, но лучше прилечь и накрыться одеялом, чтобы вот оно сохраняло это тепло, полежать, прогреть эти места. В результате давление понизится, кровообращение в голове улучшится, уйдет головная боль. Если вы ставите на грудь, то здесь улучшится кровообращение в легких и начнут отходить мокроты, проходить вот это вот то, что у вас там накопилось и обусловлен чем кашель. Все это начнет проходить. Ну и так делать, в принципе, если у вас кашель, простуда, то неделю до излечения. Если гипертония, ну просто снимать периодически высокое давление вот таким образом. Очень хорошо помогает и отлично заменяет массаж. Не каждый же может себя массировать или пойти где-то сделать массаж. А тут прекрасная возможность, тот же самый эффект. Улучшается кровообращение и отходит лишняя кровь, лишняя жидкость из головы, и уменьшаются головные боли, уменьшается давление. Друзья, подписывайтесь на мой канал, и я расскажу вам все о народных методах лечения. До свидания.